Меня зовут Ярхамов Ильнур, и с вами проект «Татары мира». В одном из наших недавних выпусков мы вам, уважаемые наши зрители, рассказывали о реальной численности башкирского народа в середине 19 века. При этом мы говорим о численности именно башкирского этноса, а не сословия. Потому что в середине 19 века администрация Уфимского уезда задалась вопросом, поставила цель отделить башкирцев, землевладельцев с одной стороны и выяснить, кто же на самом деле башкир по этническим признакам, то есть по происхождению, истории, традициям и обычаям. Мы тогда вам показывали информацию из очень прелюбопытнейшего и интересного исторического статистического источника документа. Речь идет о памятной книжке Уфимской губернии со статистической картой, составленной русским экономистом, этнографом и статистом Николаем Александровичем Гурвичем в 1873 году. В этом важном историческом документе, созданном фактически Уфимской администрацией и созданном, чтобы максимально корректно, относительно, конечно, для 19 века, управлять грамотно Уфимским уездом. Башкиры были названы здесь сословием. Вот страница книги 37. Обратите внимание на очень широкий столбец, названный как сословие. В этом столбце есть башкиры. Компанию им в этом столбце составляют и купцы, и мещане, и государственные крестьяне, и даже жены и дети военных, состоящих на службе. По данным 1867 года башкир насчитывалось чуть более 679 тысяч человек. Чтобы разобраться с численностью башкирского этноса, который сидит внутри башкирского сословия, как пишет Гурвич, из башкирского сословия были выделены черемисы и ватяки. Да-да, потомки сегодняшних марийцев и удмуртов на территории Уфимской губернии входили в состав башкирского сословия. Но сначала давайте определимся, какова была численность всего башкирского сословия в Уфимском уезде в 1872 году. Напомню, что мы сейчас рассматриваем исторический документ «Статистика Гурвича», опубликованный в 1873 году. Итак, к 1872 году численность башкир составляла около 724 600 человек. Вот, можете взглянуть на соответствующую таблицу, составленную Гурвичем. Мы ничего не придумываем и пользуемся объективными историческими источниками. Теперь из этой численности Гурвич выделяет ватяков и черемис, которые входили в состав башкирского сословия. Вот Гурвич сам пишет в своей книге, что отделил черемис и ватяков от башкир. В итоге мы от 724 600 башкирцев отнимаем около 55 100 черемис и ватяков. Выделить их из числа башкирцев, то есть марийцев и удмуртов, не так сложно, в принципе, ввиду того, что эти народы не исповедуют ислам. В итоге у нас остается 669 500 человек. В это число людей входят тептяри и мещеряки. И Гурвич пишет, что есть разница между башкирами, мещеряками и тептярями. По терминам 19 века все эти три племени – суть разные вещи. Но есть кое-какие трудности с этим. Кто же такие эти, например, тептяри? Гурвич в своей книге пишет, что тептяри, находясь внутри башкирского сословия, сами по себе были очень разнородной сообщностью людей. По словам Гурвича, тептяри состояли из башкир, мещеряков, черемис, ватяков и весьма незначительной части татар. То есть, друзья, понимаете, какая интересная ситуация с этими сословиями сложилась к середине 19 века. Мало того, что башкирское сословие включало в себе тептяр, то есть и тептярство по своей сути являлось также сословием, и в него уже входили в том числе башкиры, мещеряки, черемисы, ватяки и татары. Получилась своеобразная матрешка, которую нам описывает Гурвич, когда человек, который был по этносу башкиром, через тептярство также мог состоять и в сословии башкирец. Да, выражение «башкир-башкирец» до второй половины 19 века, видимо, вполне себе могло быть.
И вот ватяков и черемис в сословии типтярей насчитывалось около 51 900 человек. Эту цифру мы также вычитываем от общей численности башкирского сословия. В итоге у Гурвича получилась цифра 617 600 человек. Это ровно те самые люди, которые исповедуют ислам. Именно в этой численности, в этой общности 617 600 человек, которые у Гурвича фигурируют как сословные башкирцы, он и вознамерился выделить уже, собственно говоря, мещеряков и татар-типтярей. По данным Гурвича, во второй половине XIX века в Российской империи к 1871 году проживало 97 200 мещеряков-мещарей и 232 600 типтярей. Значит, мы отнимаем из 617 600 башкирцев 97 200 мещеряков и 232 600 типтярей. И получаем, что этнических башкир, по данным Гурвича, в 1872 году было всего 287 800 человек. Согласитесь, что цифра в 287 800 башкир – это даже не половина от числа башкирцев. Это всего лишь 46,5%. При этом в сословии башкирцев, мещеряков и типтярей татар суммарно было более 53,5%. Но мы задаемся вопросом, кто же на самом деле эти 287 800 башкир? Гурвич на этой цифре останавливается, делая вывод, что этой цифрой и всеми вот этими вычитаниями черемис и ватяков из башкир и типтярей, а потом вычитанием мещеряков и типтярей, смог добраться до численного ядра башкирского этноса? К сожалению, нет. Отчасти ответ на вопрос, кто же еще входил в это число башкир 287 800 человек, я вам ответил в материале о потомках защитника Казани и Бека Япончи и его земельных владениях в Улусе Ак-Идель. В этой же самой передаче я вам рассказал о крымско-татарском роде шамшадинцев, чьи земельные владения на территории Уфимского уезда Казанской дороги и на территории современного северо-запада Башкортостана были немалыми. Вот отрывок из моего прошлого видео. Напоминаю. Известно, что на территории Беловолжья в районе деревни Староуртаева Дюртюлинского района находилась вотчина Шамшады. Эту историческую личность еще башкирские этномародеры причисляют к роду Ельтяк. Но давайте почитаем родословную Шежере Шамшады. Тарагай бин, сын Буркат-бия, прадеда рода Шамшады и зачинателя аула, прибыл из Крыма. Он шел по долине Агидели и поселился в устье реки Жалчи, в местечке Акьяташ. Спустя некоторое время, когда русские заняли Казань, он стал платить ясак русскому царю. Вот так. Значит, ребята прибыли на территорию Ак-Идель-Улуса еще во времена Казанского ханства из Крыма. К сожалению, определить численно, найти конкретные цифры по численности татар-землевладельцев, оставшихся со времен Казанского ханства на территории Ак-Идель-Улуса, нам не представляется возможным. Но их численность нам представляется весьма и весьма значительной. И да, так сложилась их историческая судьба, что российское государство этих самых татарских землевладельцев, агиделевцев, причислило к сословию башкирец. Также нам известно, например, родословная Шежере юрматинцев, которая повествует, как племенная общность нагайцев стала сначала иштяками, а затем записалась в башкир-башкирцев. Читаем их родословные. Так как у одного из сыновей знатных юрматинцев Тухал-Шагали-бия многочисленный род, все живущие здесь народы называют его бием. В давние времена в этой земле жили нагайцы. Они кочевали во все стороны земель по долинам рек Зай и Шишма. Далее в родословной описывается природно-климатическое бедствие, которое охватило их земли кочевок. Однажды годы пришли голодные, зима была очень долгая, в течение 3 лет лошадей, овец не стало, хлеба совсем не уродились. Многие народы обеднели, и многие люди остались голодными и разутыми. Наши деды пришли с Кубани. Из-за земли и воды они пришли в поисках холодных земель, холодной воды. Но оказалось, что зимняя стужа страшнее жарких дней.
Далее в родословной юрматинцев говорится, что нагайцы-юрматинцы решают, в общем, дергать обратно к земле своих дедов на Кубань. Но небольшая часть все-таки остается на землях у реки Белой и в верховьях реки Нугуша. Это, кстати, сегодня юго-восток современного Башкортостана. Те, которые остались с Бурнак-бием, назывались иштяками. Далее в родословной рассказывается, как Иван Грозный брал Казань, как юрматинцы, почесав голову, решили присягнуть на верность Грозному. И вот, значит, белый падишах, то есть Иван Грозный, пожалуй, остальные земли, ушедших на Кубань нагайцев, вот этим вот самым оставшимся иштякам. В 109 году, когда в Казани был белый би-падишах, Татигач би, прибыв туда, подчинившись и став подданным, нижайше попросив, взял наши эти земли. Должны знать, что именно поэтому башкиры-вотчинники стали многоземельными. Мы тут сделаем одно наше небольшое замечание по поводу родословной юрматинцев. Никаких письменных, задокументированных сведений, что юрматинцы получили землю именно с рук Ивана Грозного, на сегодняшний день особо-то и неизвестно. Об этом известно только из самой родословной. На сегодня получением юрматинцами права на землевладение письменно зафиксировано только в 1659 году при царе Алексее Михайловиче Романове. То есть в самой родословной юрматинцев, переведенном на русский язык Кузеевым, есть четкое указание, как иштяки стали башкирами-землевладельцами еще во времена Ивана Грозного и Ногайской Орды. Но это такая легенда у них. Таким образом, возвращаясь к нашей цифре 287 800 человек башкир, мы с определенностью можем сказать, что в этой общности людей есть и предки бека-япончи, и вот, например, такие иштяки, нагайцы, юрматинцы. Но опять, конкретная их численность нам неведома. Но мы не отчаивались, и мы продолжили искать исторические документы, вызывающие доверие, чтобы понять, кто же на самом деле входил в это число 287 800 башкир, которые мы определили для второй половины 19 века. И вы знаете, мы нашли исторический документ, где есть более-менее хоть какая-то да конкретная цифра. Представляю вашему вниманию исторические записки о местности прежней Уфимской провинции, где был центр древней Башкирии. Этот документ был напечатан в 1867 году в Санкт-Петербурге, то есть аккуратно ровно в то же самое время, когда русский этнограф и статист Николай Гурвич начал фиксировать и собирать свои данные по структуре населения Уфимской губернии для дальнейшей публикации. В этом документе, в этой самой исторической записке о древней Башкирии описана очень интересная история, как администрация императрицы Елизаветы Петровны, Анны Иоанновны и затем Екатерины Великой путем хитрых схем с земельными сделками фактически оставила без вотчинных земель гайнинцев башкир Осинской дороги Уфимского уезда. Мы вам об этом историческом документе, который таит в себе очень удивительные данные, которые проливают свет на, например, месторасположение древней прародины башкир, древней Башкирии в современном Пермском крае, о том, сколько же башкирские историки намифологизировали с этим добровольным вхождением башкирских племен в состав русского государства. Обо всем этом мы вам расскажем в одном из наших следующих выпусков. Ну а пока мы отметим, что и автор этого исторического материала, и местные органы власти в лице администрации Уфимской губернии в начале 18 века, весь 18 век и даже в начале 19 века четко знали и разделяли, что есть сословие башкирцев-землевладельцев и есть натуральные башкиры по этносу, выражаясь современным языком. Вероятно, немалое число инородцев попало сюда, то есть в Уфимскую губернию, и из числа тех 100 тысяч конных азиатцев, которые явились из Азии в 1801 году и которых повелено было не впускать в пределы этих губерний, а оставить за пограничную линию. По крайней мере, многие из азиатских выходцев с этого времени стали выдавать себя за потомков прежних башкир и по нарушениям требовать таких поземельных прав,
какие грамоты 1557 года были даны владетельному колену уфимских башкир Гайнинской волости Осинской дороги. Да-да, мы тоже понимаем, что речь идет о какой-то очень примерной численности в 100 тысяч азиатцев. Да-да, мы видим, что автор текста говорит, что не все 100 тысяч так называемых азиатцев рванули в сословие потомки башкир, и что это сделали лишь многие из азиатцев. По моим очень огрубленным подсчетам, за каждым молодым конным азиатцем могло быть еще 2-3 человека, то есть жены и малолетние дети. Конечно, цифра в 100 тысяч в 1801 году никак не может быть отнесена к статистическим данным Гурвича в 1872 году и к цифре 287 800 башкир. Наверняка эта численность в 100 тысяч азиатцев росла на протяжении 70 лет. Так что очень грубо можно допустить, что численность 100 тысяч воинов-азиатцев, ворвавших башкирское имя, могло составить к 1870 годам около 200 тысяч человек. Тогда у нас остается только 87 тысяч человек. Но опять напомню вам, что в этом числе этнических башкир продолжают сидеть такие башкиры-землевладельцы, акидель-улусы, как, например, потомки япончи, ну и нагайцы-юрматинцы тоже в том числе. В общем, сословность башкирцев-землевладельцев налицо.